Привет всем! С вами Миссис Капкейк и Черли. И сегодня мы будем делать какашку, какашку на, на постном масле. Только чтобы она была не слоновой, а то наш дом снесет. Этот невероятно чудный сюрприз мы готовим для. Рэрити ага. Она у нас не любит всякое гадкое да. Потому мы хотим немножко над ней подшутить Конечно Для этого нам понадобится противень В котором мы предварительно уже налили постного масла То есть масло из семечек То есть подсолнечное Ну да Теперь нам нужна свежая какашка. Слава Богу! Слава Богу, что без зубик, чей как его там зубастик, пинки-пай. Да. Сегодня утром насхакал нам свежую какашку. Ее руками брать, конечно, не хочется, потому я воспользуюсь. Где она у нас есть тут, где-то уже терялось, да. Вот такой вот деревянной палочкой. Вот эта какашка. Зубастик очень был неаккуратен и накакал прямо у меня на полу. Так, какашка положена. Какашка на пост на масле. Но вы думаете, что это а. так легко и просто? Нет, это еще не все. Какое же блюдо обойдется без украшения? А украшать мы будем его... Козявками. Козявками, совершенно верно. Накорябаем у себя из носа немного козявочек. Так. Я мы корябали целое утро, потому что у нас уже есть заготовленные. Козявки. И чем мы повторились, думаю, узнать, что это было именно какашка, и мы должны чем-то за Что? Ну как-то ее Ну чтобы она не узнала. Не знаю, может быть, пусть сразу увидит, что мы ей хотим предложить, испугается и убежит, это будет ее реакция, это то, для чего мы все это делаем, чтобы увидеть реакцию Рэрити. Давай увидим реакцию, когда она это съест. мне уже воняет, может быть, мы воспользуемся прищепками для носа, да. потому что на этой кухне уже невозможно находиться. Я сейчас возьму прищепки. Давай. Может, лучше салфетками? Ну, давай чем-нибудь, хоть чем-то заткнем наши носы. Фу. Давай, одевай на меня. Спасибо. не Ну ладно. Нормально так. А ты? Сейчас оденусь. Сейчас оденусь. Давай. Я уже позвонила Рэрити, знаешь, что она минут через 10 придет. Так что нам надо уже готовить. Нам надо уже готовиться ее встречать. Ой, я услышу шаги. Заходи, дорогая. Э -э -э, что такое? Ой, это <связывая> что, шоколад? Это что, шоколад? <связывая> <связывая> шоколад. Да, дорогая, это шоколад для тебя. Спасибо Угощайся. Ролики, дорогая, ты не замечаешь ничего необычного? А ну, что, не свежий шоколад? Ой, а очень нет. свежий, прям утренний. Ну что такого? Вкусно? О, мне сейчас тошнит. Ой. Нам нужно заканчивать, дорогие друзья, наше видео. Но а я что вам это как... вообще? Сейчас, Рарити, мы тебе все объясним. В общем, нам нужно заканчивать наше видео. Но я хочу вам предупредить, дорогие друзья, что все готовили мы из съедобных ингредиентов. Шоколад это какашка, козявки это кунжут. И постное масло, это совсем не постное масло, очень вкусное тесто. Потому Рарити не заметила подвоха и не обратила внимания на то, что наш шоколад в виде какашки. Сюрприз не удался, реакции Рарити нет, но зато она наелась вкусным десертом. Это что, какашки? Капки! Выползай, снимай с себя наносник и скажем всем... Это какашки? Покашки. покашки, покашки, Какашки. пока Какашки. Какашки.